Сегодня хирурги Республиканского кардиологического диспансера провели операцию с применением новых отечественных препаратов. Медучреждения отмечают, импортозамещение проходит постепенно, и российское оборудование, которое получают врачи, по характеристикам превосходит зарубежное. В чем выясняла моя коллега Дарья Паскарюк. Бригада готовится к проведению одной из самых частых кардиохирургических операций – корональному шунтированию. Она необходима для восстановления нормального кровотока в артериях сердца. Успешное завершение оперативного вмешательства зависит не только от умелых рук врачей, но и от современного высокотехнологичного оборудования. Оперативные вмешательства подобного плана выполняются с использованием специальной оптики, которая позволяет увеличивать операционное поле в 2,5–3,5 раза. Совсем недавно были закуплены новые очки для хирургов оперирующих, которые позволили повысить эффективность данного хирургического вмешательства. Также операционный блок пополнился высокочастотным аппаратом ИВЛ российского производства. Он необходим для выполнения высокотехнологичных операций на аорте. По функциям и характеристикам новый аппарат превосходит имеющиеся импортные, говорят медики. Например, он способен бесперебойно работать до 6 часов в отсутствии центрального электроснабжения. Помимо этого еще есть аппарат церебральный пульсоксиметр. Поступил к нам тоже недавно. Он позволяет мониторировать показатели центральной нервной системы, головного мозга при проведении таких операций сложных. И это далеко не все, что появилось в операционном блоке. В числе нового и вот эти микрохирургические инструменты – пинцеты, иглодержатели, ножницы. Прямо сейчас ими орудуют хирурги. Кроме этого, были заменены 3 источника бесперебойного питания. Они отвечают за бесперерывную подачу электроэнергии к жизненно важному медоборудованию в операционном блоке и реанимации. Импортозамещение проходит плавно и планово, отметил главный врач Республиканского кардиологического диспансера Вадим Бабокин. Постепенно обновляется оборудование, осваиваются новые технологии, хирурги внедряют новые операции. Все это помогает снижению смертности от болезней системы кровообращения. Эту задачу перед нами ставит правительство, национальный проект «Борьба с сердечно-сосудистыми заболеваниями». Дарья Паскарюк, Вадим Владимиров. Вести. Чувашия.